это не просто выставочный центр, а мы строим новый инновационно-культурный центр. Одна из важных задач – это сделать это место актуальным для города, для страны и в идеале для Восточной Европы. Моя мета, скажу вам так, чтобы за рик тут а... Люди приходили не лише на події, як наразі відбуваються, а щоб це був основний маршрут кожного кияна на вихідні. Розробляється така стратегія, щоб і по трафіку, і по а, цікавостям, і там умовно, я не знаю, так чи можна так говорити, але розумні наліво, красиві направо. Саме події дають можливість приходити людям сюди. Саме для того і зараз і будуються, і створюються кластери, хаби. мейкер space и так далее. В 39-м скоро откроется новый Maker space перезапустится. Для тех, кто не в курсе, возможно, это место, где можно своими руками делать какие-то интересные вещи. Здесь была, по сути, тоже общественная мастерская, где каждый мог прийти что-то сделать. Но она была немножко другого формата. Мы его немножко приукрасили. Похоже на такой гаражный вариант, то есть как такой мини-гараж. А тут мы сделали в виде кафе. Но когда мы заходим внутрь... То есть перед тем, как э, мейкер, э, мейкер что-то создает, да, он это сначала обдумывает. Пришел человек, допустим, мне нужна вот такая деталька. Вот, допустим, нужно было повторить вот такую вот модельку, да, вот. вот. Расканировали, напечатали. У нас есть зона, называемая hard and soft. Вот сейчас здесь собираются э, аудиосистемы потолские. У нас очень много разных проектов в абсолютно разных направлениях. Каждый человек может э, прийти здесь, сделать что-то своими руками. Вот, допустим, сейчас он тоже делается мебель наша. Мы поделили все по зонам. Теперь все понятно, логично э, расставлено. Э, в каждой зоне есть мейкер. Э, э, человек приходит, делает и получает то, что, то, что он хочет бассейн помог нам решить очень много проблем. Теперь есть здесь искупаться, расслабиться, позагорать. Это очень важно. Но это только для нас, а оказалось, что все ближайшие жители с радостью это восприняли. Мы бы хотели расширить вот в ту сторону нашу террасу а на зеленой зоне организовать для детей более такие интересные игры, не только бассейн, потому что их из бассейна тяжело вытащить, а для того, чтобы это сделать, нужно организовать что-то интересное и по их таким вот интересам. Мне хотелось бы, чтобы каждый, кто проводил бы заход на территории ВДНГ, понимал, что каждая копейка, сплачена им, будет потом направлена на восстановление территории. Я можу помилятися, але на території в ДНГ є більше ста будівель. Якщо, наприклад, є ідеї у когось створити певний хаб, простір або якусь активну локацію, you are welcome, приходьте, будемо розмовляти, думати як краще.